Друзья, всем привет! Решил сделать небольшую ревизию, заняться уборкой. И смотрите, что я нашел. Нашел очень много валиков. Это валики от старых советских стиральных машин. Хотел выкинуть, а потом подумал, я же все равно не выкину. Пришла интересная идея сделать ленточную шлифовальную машину. Да не просто машинку, а с двумя лентами. Можно будет поставить крупный и мелкий абразив. Это очень удобно. Не нужно будет каждый раз переставлять ленту. Да что такое? Опять проклятие одного пальца. Всегда дырявит только один палец. Привод будем делать из мотора колеса гироскутера.
Нужно будет на 2 валиках сделать прорези по ширине лент, так как мы сделали с ремнем. Сейчас мы видим, что ремень надежно зафиксирован. То же самое нужно будет сделать с лентами. Тогда лента в процессе эксплуатации, в процессе работы не будет соскальзывать. Но это будет в следующем видео. А если вам понравился проект, обязательно подписывайтесь. Спасибо за просмотр. Всем пока.